экзотический аромат. Когда, закрыв глаза, я в душные вечеры лета вдыхаю аромат твоих нагих грудей, я вижу пред собой прибрежья морей, залитых яркостью однообразной света. Ленивый остров, где природой всем даны деревья странные с мясистыми плодами, мужчин с могучими и стройными телами и женщин, чьи глаза беспечностью полны, за острым запахом скользя к счастливым странам, я вижу порт, что полн и мачт, и парусов, еще измученных борьбою с океаном. И тамиридовых дыхание лесов, что входит в грудь мою, плывя к воде с откосов, мешается в душе с напевами матросов.